Всем привет, я рад вас снова видеть. Новый год уже начался и пришло время принять участие в жизни города. В этом видео я покажу, как проходят наши будние дни в Куала-Лумпуре и насколько интересно здесь жить. Сегодня мы направляемся в самый большой и узнаваемый гольф-клуб этого города. Проехали через самое красивое кладбище, которое я видел. Город небольшой, и почти до крайней точки веселья в этом городе можно доехать за 50 минут. Но как всегда, здесь проблемы с тротуарами. Здесь негде просто ходить, если это не центр и не парк. Ситуация такая, что поднявшись по лестнице наверх, мы вышли на автомобильную дорогу. Там узко и нас шугают машины. Тогда вопрос, зачем лестницы или некоторые машины и такое могут? Остальная часть пути тоже не была приспособлена для ходьбы. Мне очень нравится этот город, но ногами здесь никто не пользуется. Вот мы и пришли в пункт назначения. Здесь красиво и очень ухоженно. Здесь есть большой шведский стол, но мы заказали из меню, посмотрели на странную палку, синхронность ребят и ждали еду минут 40. За это время все места заняли и нам дали номерок ожидания. Но хорошо, что мы первые в очереди, потому что здесь можно играть до бесконечности. Ты не платишь за время, а покупаешь мячи. Для нас обоих это был первый раз. Сам я всегда хотел попробовать и думал, что это будет легко. Просто бить и поставлять ладонь к колбу, чтобы посмотреть, куда же летит мяч. Но мяч никуда не летит, он просто стоит и смеется над тобой. В общем, через отбитые руки и полсотни мячей я понял, нужно повторять за соседями. Прицелить клюшку и работать всем телом. Клюшка тоже часть твоего тела, которая тянется за тобой. Но когда пришло время оплаты, у них оказывается нет терминала, но есть банкомат, который оказывается не работает. К нам навстречу никак не шли, так что пришлось съездить на заправку и там снять деньги. Но нет беды без плюшки, зато там был Данкен, взяли вкусняшки и вернулись. В данной локации царит атмосфера умиротворения и изысканной красоты, что позволяет наслаждаться даже простыми прогулками. Займите любое свободное место и наслаждайтесь великолепием окружающего, и при желании насладитесь трапезой в живописном уголке. Новый день, новые путешествия. Что хорошо в азиатских странах, здесь куча классных напитков и еды в магазинах. Корейская, японская. Сегодня мы направляемся в парк птиц. Потрясающее место. За свою жизнь я был в парках в Лондоне, Казахстане и Китае. Этот парк выше остальных на голову. И чуть выше лондонского, хотя это было тоже давно. В Куала-Лумпуре я особенно впечатлился от сочетания железобетонных джунглей и тропических. Вроде бы ты в развитом центре города, но тебя окружают вековые деревья и зелень, листва повсюду. Здесь огромная крытая территория, где птицы живут своей жизнью. В общем, птицеполис, а ты приходишь к ним в гости, если сильно наглеть, то может произойти и такое. Нет, ты пришел в мой дом в день свадьбы моей дочери и просишь совершить убийство. Но как бы то ни было, здесь зелень и приятная обстановка для птиц, и никто из них не боится людей. Сначала кажется, что они выбрались из вольеров и заблудились. Кстати, после того, как я все ближе и ближе подбирался к этой птице, заметил надпись, что к таким близко лезть нельзя. Потом хотели покормить рыбок, но автомат сломан и в плену у муравьев. Из-за того, что нужно платить цельной монеткой в полтинник, шансов покормить рыбок больше не было. Так что земля им пухом. Здесь максимально безопасно для детей, они тут повсюду и их даже больше, чем птиц. Перед входом нам дали карту, где показали разделение территории. Тут есть 4 зоны и самое интересное это 4-я. Сейчас мы находимся в 1-й, где бродят павлины и индюки, так что не стоим на месте и продвигаемся во 2-ю. Также в зоне 3 расположены хищные птицы, черные вороны в темнице и по мелочам магазины и кафе. В 4-й зоне располагается фотопункт, где можно сделать интересные кадры с птицами на руках и плечах. Дальше находятся зоны перекусов, которые пропускать точно нельзя, и вольеры с бескилевыми птицами, где есть страус, и впервые вижу этого динозавра, это казуар. Каменщик, работаю 3 дня! Одна из главных плюшек 4-й зоны – это шоу попугаев. И здесь еще много таких представлений по всему парку. Главное вовремя успеть. Тут у нас выступает голубой Ара и показывает, как умеет танцевать и собирать слово из букв. Да, он супер натренирован, но еще и умен. Вот тот же Ара выиграл попугая, закончившего 11 классов в школе, 4 года бакалавра, 2 года магистратуры, с 3 годами опыта в сфере бизнеса и менеджмента.
Для меня главной прелестью этой зоны оказался вольер с желтоклювыми аистами. Здесь постройки внушительные, но вписываются в природу и ландшафт. Водопад, винтовой спуск, озера. Парк очень гордится тем, что многие виды птиц тут самостоятельно размножаются. Значит, условия действительно похожи на природные. Птицы здесь свободно передвигаются, но не очень любят подолгу находиться в компании кожаных. Так что частенько стаи улетают, где их нет. Кстати, я так и не понял, почему они так стоят, и не нашел информацию, но если кто знает, пожалуйста, напишите. Настало время кормежки, так что слетаются как и птицы, так и люди, может им что-то перепадет. Но я уже поел, так что пока никого нет, можно посмотреть на водопад и двинуться дальше. Я до этого никогда не видел страусов, и мне кажется, что они довольно устрашающие. Был бы я койотом, я бы не снимался в этом мультике. Мы возвращаемся обратно и проходим через вольер с попугаями. Здесь их много и летают как на войне. Как только я увидел, что они бомбардируют, пока летят, сразу ушел оттуда. Вот мы и вернулись во вторую зону озерца, где по идее должны быть чисто фламинго, но зону оккупировали аисты. Дальше на этой территории мы прошли в отдельный вольер, где льется небольшой водопад и свободно ходят уточки, что-то замышляя. Конечно, жалко этого полулысого бедлагу, но все-таки может быть это его стиль, и он так чувствует. Птичка решила поиграть с Сашей, так что думаю, на ужин сегодня будет костлявая перната в соусе хойсин. Тут у них также есть кормушка, еда всегда лежит и приходит когда хотят. Есть совы. Кстати, в этот день сказали, что посмотрим мультик про сов, но уже прошло 2 недели, и я только вспомнил. Выход находится в магазине, что довольно хитро. Там находится куча интересных игрушек, сувениров. Даже помню, где-то дома был такой же наручник в виде лемура. Вроде бы он был настоящий. Мы направляемся в соседний молл, чтобы покушать и закупить какие-нибудь вещи. Все заведения выглядят вкусно, и сам молл уже готов к китайскому Новому году. Расставлены мини-магазины с китайской одеждой, разные интерьерные детали. В итоге из-за нытья сердца по дому выбрали шаурму. Хоть она была напичкана чем не должна была, все равно очень вкусная и на стиле. Вот это называется хонgbао, и туда кладут деньги, чтобы подарить на Новый год. Прошлись по магазинам с гаджетами, тут их что-то слишком много. Нашел микрофон подходящий. Вообще, я давно хотел постричься. С такой прической неудобно тренироваться, и чуть ветер подует, и ты сразу слепой. Так что сказал Саше, что сегодня я пойду и под отдерку подстригусь. И как только она согласилась, я сразу начал давать заднюю, но отступать было некуда. Потом зашли в магазин, и нам предложили сделать пожертвование в фонд ребят с депрессией. То есть им на помощь. Я не стал смеяться, но это самое глупое, куда мне предлагали пожертвовать. Взяли по чурросу, ох, и зря я раньше недооценивал чуррос. Наивкуснейшая вещь. Хоть уже было поздно, но людей было немного. По пути домой сделали пересадку в оживленном месте в центре, где рядом стоят самые лучшие клубы города, заведения и китайская улочка. Мы поняли, что микрофон довольно хорошо сглаживает звук, делает его мягким, погромче. В принципе, если вот так здесь сделать. В общем, вы увидели, что примерно можно поделать на улице. Теперь погружаемся в домашний быт. Основную часть моей работы занимают рендеры. Я до этого взял вырезку ягненка, чтобы попрактиковаться в жарке. Выглядит и на вкус классно. Так как в тот раз на Новый год я стейк просто сварил, в этот раз я его насухо вытер и на разогретой сковороде запек со сторон. Так что получилось сочно. Но я не учел, что там одни только кости и мясо совсем чутка. Такое жилье называется кондоминиум. Этому зданию чуть меньше 2 лет и считается новеньким. Поговорил с местными, они заплатили за точно такое же жилье, как наше, 80 баксов. Здесь есть большая общая терраса, на которой многие просто гуляют, еще и бегают. Есть зоны барбекю, столы и просто мягкие сидушки под навесом. В конце террасы есть теннисный корт, волейбольная и баскетбольная площадки, центр для детей по медобслуживанию в середине возле бассейна. Хоть и спортзал небольшой, зато уютный и с видами. В 1,5 километрах есть огромный продуктовый магазин.
Мясо там просто лежит, и ты берешь сколько тебе нужно, и дальше взвешиваешь. Можешь сам пробить свои продукты, и очередей там нет. На улице есть множество заведений быстрого питания, локальные и заграничные. Но я выбрал Subway, я влюбился в него еще в Китае, когда ребята показали мне сэндвич с туной под соусом 1000 островов. Поели, можно и поплавать. Днем бассейн пуст, но вечером полностью заполнен. Из-за того, что здания высокие, а бассейн за ними, то солнце совсем его не греет. И он очень холодный. Зато сауна горячая. Теперь пора на Филиппины, но мы не прощаемся. Мы уже путешествуем полгода. Мы с вами уже много чего увидели. И пришло время заканчивать, потому что мы добрались до последней точки в нашем путешествии. Это Филиппины. Мы постараемся выжить максимум из этой страны. А от вас я прошу максимум шума.